Здравствуй, Серега. Вот теперь ты видишь, как я выгляжу, как выглядят мои кораблики. Значит, небольшое объяснение. Не знаю, насколько телефон позволяет тебе видеть это все. Значит, это руль, как устроен. Это устроен бункер, таким Макаром это можно зайти туда посмотреть там специально лежит бумажка контролируя ли влага не попадает это пульт соответственно шестиканальный. канальный Есть его, скажем, на шею так повесить. Включаю пульт. кораблик. У него постоянно освещение светодиодное. Вот. Принцип сброса работает вот так. А, это вид его снизу. Сеточная защита. Это принцип работы руля. Вот. Это принцип сброса бункера. Сразу объяснение. Здесь что плоскость трется по плоскости, бывает как будто подлипание, 2 двухмиллиметровая леска наклеена с, с закруглениями здесь. Это э, разрешает ему не залипать и очень легко спрыгивает. Э, значит, чтобы завести сюда оснасточку, для этого специально есть ползуночек его открываешь тут бункер раскрывается ложишь сюда оснасточку и соответственно все закрыл вот сейчас я продемонстрирую на ходу не знаю солнечная погода сейчас посмотришь на ходу как работает этот вот сейчас там вот тут у нас речка стырь то есть течение Это против течения он идет. Все и сброс-бункера. Видишь, дно проваливается под грузом, полностью падает все, и когда отход, он сразу автоматически может закрываться.